Он был ничтожной, маленькой былинкой в высоких зарослях бамбуковой родни. И если кто-то проходил тропинкой, он видел небо в солнечные дни. Он видел над собой божественное око, и зор вселюбящий все время ощущал. Он полюбил тот зор душой одинокой, и радуясь чего-то ожидал. Однажды тихим днем Господь ему явился. «Бамбук», — спросил он, — «любишь ты меня?» «Люблю», — сказал бамбук, и низко поклонился. «Доверься мне, я поведу тебя». Господь лопаты выкопал с корнями и бережно его пересадил. Затосковал бамбук, часы казались днями, и день ему как месяц проходил. Но укрепились корни в новой почве, и он начал расти, и начал он расти красивым и большим, как ты красив, шептали звезды ночью, днем ветер с солнцем любовались им. И он блаженствовал в своем великолепии. О, как он Господа за все благодарил! Господь пришел однажды, вечер летний, и взял топор, под корешок срубил. Ему казалось, ничего больнее он своей жизни не переносил. Теперь бы умереть, да только поскорее, а жить нет ни желания, ни сил. Но вдруг он услыхал знакомый нежный голос. «Бамбук, скажи, ты любишь ли меня?» Бамбук сказал: «Люблю», склонясь, как спелый голос. «Доверься мне, я поведу тебя». И раскаленным до бела железом он внутренность стал выжигать до дна. И до тех пор он сжег ее и резал, пока пустой стала вся она. Бамбук стонал и холодил от боли, но он доверился и должен был терпеть. Он предался совсем Господней воле и за нее готов был умереть. И взял Господь бамбуковые трубы и проложил через них водопровод. Бамбук был рад, что не родился дубом, по дубу ведь вода не потечет. Открыл Господь бездонную криницу, и потекла живящая вода через бамбук в ближайшие больницы, пустынные деревни, города. Но вдруг иссякло, и бамбук смутился и начал слезно к Богу вопиять. И тут опять Господь ему явился. Бамбук его стал громко вопрошать. «Господь, ты знаешь, как тебя любил я, ты знаешь, как теперь тебя люблю, и как старательно живую воду лил я, но вот теперь, хотя хочу, не лью». И отвечал Господь: «Давай проверим, моя вода течет, как и текла, но ты, хотя себя мне сам доверил, в тебе самоуверенность была». И так сказав, Господь напор усилил, и из трубы, хотя не без труда, большая жаба выползла из силы. Забила снова чистая вода. Бамбук душой склонился низко-низко, склонился, как былинка на ветру, и прошептал: «Хочу, чтоб ты был близко, я ничего без Бога не могу».